Доброго дня! Здравствуйте, уважаемые украинцы и украинки в Берлине! Тема жилья – самая горячая тема в Берлине вот уже несколько лет. Меня зовут Элина, я украинка из Центральной Азии, которая приехала в Берлин 14 лет назад. И сегодня мы попробуем разобраться с вами в вопросе, где жить в Берлине. Поговорим о Вон Берештегунгс Гудшайн. Поехали! Имея на руках Вонберештегунс Гудшайн, ВБС, то есть свидетельство о праве получения социального жилья, вы имеете право въехать в квартиру, которая субсидируется государством. Самыми крупными арендодателями в Германии, в частности в Берлине, считаются государственные управляющие компании, такие как Ванове, Deutsche Wohnen, HovoG, DGVO, GewaBack и Штатунтланд. Естественно, если вы получили ВБС или подаете на ВБС, то вам необходимо будет обязательно обратить внимание на квартиры, которые находятся в базе данных этих управляющих компаний. Как получить ВБС? Самый эффективный способ это заполнить формуляр онлайн. Линк вы найдете в описании к этому видео. Заполнить формуляр вам помогут ваши друзья или знакомые. Или волонтеры организации Laru Helps Ukraine. Ссылка на их сайт также в описании к этому видео. После того, как вы заполните формуляр, отправьте его в Вонунгс Амт по вашему району. Список всех районов мы тоже приложим в описании к этому видео. В следующий раз поговорим о том, как искать квартиру. Главное помните, даже если получается не сразу или сейчас не получается, то все обязательно получится. Если мы вам нравимся, то пожалуйста отправляйте это видео своим друзьям и знакомым, ставьте лайк и оставляйте комментарии внизу под видео. И памятайте, все будет доброе!